Всем привет, дорогие подписчики моего канала, и сегодня я буду делать вторую модель моего корабля. Так, нам понадобится одна вот такая вот деталька 2×8. Вот. Так вот. К ней мы прицепляем вот такую вот деталь. Вот так. Вот что у нас получается. Далее мы берем вот такую вот деталь. Так, и прицепляем. Вот так. Так, далее берем вот такой вот кубик. Прицепляем. Вот. Далее берем вот такую вот деталь. 2×4 кубик тоже. И прицепляем. Далее берем вот такую вот деталь. И цепляем ее вот сюда. Так. И такую 2×2. И... нет. Так. Вот. Цепляем ее вот сюда. Так. Далее мы берем вот такую вот деталь. Цепляем ее вот сюда. Далее берем вот такую деталь. И так. Далее. И цепляем ее вот сюда. Потом берем вот такую вот детальку. Ее могут найти каждый. Цепляем ее туда. И вот эту деталь мы цепляем вот сюда. И далее уже мы цепляем вот такую вот деталь для колес. Вот сюда. Это у нас будут такие вот пушки. Ну и всем пока. Подписывайтесь и ставьте лайк на мой канал.